и гром. План Вильгельма обречен. Опьяненные войной, решив, что будет легкий бой. Немцы выпустили газ, сотни душ прибрав за раз. И вдруг увидели бойцы, как снова встали мертвецы. Их всех рвет, знав исход, они шли вперед. Усовет, смерть, в трупы яд. Вот так ушел мертвый отряд. Они шли, чтоб победить, что мертво, то уже не убить. Усовет, смерть, в трупы яд. Вот так ушел мертвый отряд. Они шли, чтоб победить, что мертво, то уже не убить. Мертвые поля, Гинденбург против царя. И атака мертвецов вергла в панику врагов. Кашляв кровью, сплюнув с губ, каждый знал, что уже труп. Маршируя на врага, в штыки шли русские войска. Их всех рвет, знав исход, они шли вперед. Совет, смерть, тупый яд. Вот так ушел мертвый отряд. Они шли, чтоб победить, что мертво, то уже не убить. Совет, смерть, тупый яд. Вот так ушел мертвый отряд. Они шли, чтоб победить, что мертво, то уже не убить. Mind if I sit here down by your graveside and rest for a while in the warm summer sun? I've been walking all day and I'm nearly done. And I see by your gravestone you were only 19 when you joined the great fallen in 1916. Well, I hope you died quick and I hope you died clean. Oh, Willie McBride, was it slow and obscene? Did they beat the drum slowly? Did they play the fife lowly? Did they sound the death march as they lowered you down? Did the band play the last post and chorus? Did the pipes play the flowers of the forest? And did you leave a wife or a sweetheart behind? In some loyal heart is your memory enshrined? And though you died back in 1916, to that loyal heart you're forever 19.
Or are you a stranger without even a name? Forever enshrined behind some old glass pane. In an old photograph torn, tattered and stained, and faded to yellow in a brown leather frame. Did they beat the drum slowly? Did they play the fife slowly? Did they sound the death march as they lowered you down? Did the band play the last post and chorus? Did the pipes play the flowers of the forest? The sun's shining down on these green fields of France. The warm wind blows gently and the red poppies dance. The trenches have vanished long under the plow. No gas, no barbed wire, no guns firing now. But here in this graveyard that's still no man's land, the countless white crosses in mute witness stand to man's blind indifference to his fellow man. And a whole generation were butchered and damned. Did they beat the drum slowly? Did they play the fife slowly? Did they sound the death march as they lowered you down? Did the band play the last post and chorus? Did the pipes play the flowers of the forest? And I can't help but wonder, no Willie McBride, do all those who lie here know why they died? Did you really believe them when they told you the cause? Did you really believe that this war would end wars? Well, the suffering, the sorrow, the glory, the shame, the killing and dying, it was all done in vain. Oh, Willie McBride, it all happened again. And again, and again, and again, and again. Did they beat the drum slowly? Did they play the fife slowly? Did they sound the death march as they lowered you down? Did the band play the last post and chorus? Did the pipes play the flowers of the forest? Shit. It's alive. For my command to open fire. Vollmond war gestern. Der
Dann machen wir uns eben einen neuen Horizont. Thank you.
Thank you.
разбились по проводам, стая птиц, что нужно нам? Ты этого дождись, не пропадем как-нибудь. От этой суеты мы подождем, когда здесь вырастут цветы. Thank you.
был слухом, днем был на хит-параде, каждого достиг уха. В эфире помехи, обломки сзади, ветер скребет по коже, в нем тонут чьи-то всхлипы. Мы исчезаем тоже, мы покидаем Припять, мы покидаем Припять, в панике все одиноки. Мы покидаем Припять, глупо уносим свои ноги. Радиоактивный ветер, так говорят, а я не верю. Радио вопит и кричат дети, мы покидаем Припять. Рвется на коже отрепье, нет ничего страшнее. Мы покидаем Сен-Пьер, мы покидаем Сен-Пьер, в панике все одиноки. Мы покидаем Сен-Пьер, глупо уносим свои ноги. От вулканических газов, так говорят, а я не верю. Радио вопит, список жертв указан, мы покидаем Сен-Пьер. Через чужие руки, словно песок забивая в глотку, день городской разлуки, мчится, кроша разметку, километровые вехи. Время сегодня летит по ветру, мы покидаем в каждом городе детство. Есть что забыть и вспомнить, а если ты хочешь согреться, встань у огня, протяни ладони, близко ревут моторы. Но что ж, на прощание выпить, и мы покидаем любимый город, неважно, Сен-Пьер или Припять. Судьба.
простой дыши. Знаю, ты сможешь. Нам надо идти, и Бог нам поможет. Туда вперед, не знаю куда, но что-то зовет душа моя. В зоне отчуждения умру я, и вся моя здесь судьба. За полночь, и мне осталось три пути, не один ли без, куда ступать, зачем идти? Опустились руки, поднялись корни, монету на удачу руку черт не дерни. Свой раз и готово. О том, как все просто, знаю телефона провода. Этот третий путь будет всем всегда, всегда. We'll be right back.
отвернувшись от рыжего леса, излучая тревогу и страх, в центре зоны над раной ЧАЭСа замер серый, как слон, саркофаг. Было время приказов жестоких, под лучи заставляющих лезть, всем на зависть в рекордные сроки, всем на горе построен он здесь. В саркофаг бы запрятать трусость, в саркофаг бы запрятать подлость и крутых командиров тупость, и прогнившую к черту совесть, да еще заодно бы жадность, запихнуть бы туда, и ладно, и продажных запятак всех упрятать в саркофаг. Смолкли траурно бравые звуки, и понятно теперь уже всем, саркофаг, мавзолей, науки — это выкидыш наших проблем. Здесь не скрыть, кто есть кто, не старайся, здесь без фальши, хоти, не хоти. Саркофаг, ты нам лгать не пытайся, ты насквозь наши души свети. В саркофаг не запрятать смелость, в саркофаг не запрятать гордость тех, кто честно работал дело, ни за рубль, ни за чин, ни за орден, и улыбки ребят хороших в саркофаге не захоронишь. Тех, кто шел за просто так, тех не спрятать в саркофаг. Кто тебе сказал, что мы враги, молчаливы и немы в Припяти пути? Эй, куда спешишь, сталкер, брат, погоди, выпей чарку на двоих со снайпером моим. Монолит не любят, монолит стреляют, только зов нам выжить помогает. И когда у нас наступает ночь, все сталкеры бегут до центра зоны прочь. Монстры рядом ходят, не выйдешь погулять, эй, чувак, харе стрелять, лучше дай поспать. Рация трещит, долг на штурм бежит, кинь ты им гранату сверху, чтоб бежали от души. Монолит не любят, монолит стреляют, только зоб нам выжить помогает. И когда у нас наступает ночь, все сталкеры бегут до центра зоны прочь. Слева аномалия, что скажешь мне, мой брат? Счетчик Гейгера зашкалила, я отступлю назад. Я болтами обкидаю это место, чтоб пройти. Монолит тупо мечаю, безопасные пути. Монолит не любят, монолит стреляют, только зов нам выжить помогает. И когда у нас наступает ночь, все сталкеры бегут до центра зоны прочь. Монолит не любят, монолит стреляют, только зов нам выжить помогает. И когда у нас наступает ночь, все сталкеры бегут до центра зоны прочь. Разбрелись по проводам стаи птиц, что нужно нам? Ты этого дождись, не пропадем как-нибудь от этой суеты. Мы подождем, когда здесь вырастут цветы. Ху-ху-ху.
идет, она уже ушла. И дождь идет, зовет меня. Но наплевать, я не ты. Никому сегодня не должны. А может быть два разделяют тебя и меня. И я иду к тебе туда, где тоже ждут уже меня. Здесь наша та жизнь моя и жизнь твоя. Вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Смертельные аномалии, опасные мутанты, анархисты и бандиты не остановят долг победоносной поступью идущей на помощь мирным гражданам всей планеты. Сталкер, защити мир от зоны. Вступи в долг. Погребальным костром день догорает. Без раздумий смерть нас выбирает. Понял я, спорить с ней бесполезно. Мы стоим на краю черной бездны. Откровением снов, разрушением основ. Ты услышать готов, принять зов. Этот крик пустоты убивает мечты. Наш наступит черед. Слышишь, Припять зовет. Всех нас Припять зовет. Припять.
проиграет. Дослает патрон и стреляет. Он уйдет и уже не вернется. Не верь! На осколки душа разобьется. Откровением снов, разрушением основ. Ты услышать готов прийти зов. Этот крик пустоты убивает мечты. Наш наступит черед. Слышишь, Припять зовет. Всех нас Припять зовет. Обреченным спастись не дано. Медленно, но верно время иссякает. Утешение только одно. Сталкеров без очереди рай пропускают. Обреченным спастись не дано. Медленно, но верно время истекает. Утешение только одно. Сталкеров без очереди рай пропускают. Откровением снов, разрушением основ. Ты услышать готов прийти зов. Этот крик пустоты убивает мечты. Наш наступит черед. Слышишь, Припять зовет. Всех нас Припять зовет. Это Припять зовет. Внимание, внимание, уважаемые товарищи! Городской совет сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти провести временную эвакуацию жителей города. Для этого каждому жилому дому сегодня, 27 апреля, начиная с 14.00 часов, будут поданы автобусы в сопровождении работников милиции и представителей горисполкома. Рекомендуется с собой взять документы, крайне необходимые вещи, а также на первый случай продукты gesprungen, Berge erklommen, das Edelweiß bekommen, ein
kraftvolles Rauschen des Wassers im Bach in meinem Ohren steht bewahrt. Wird niemals wieder sein. In einem Sonnenstrahl sah ich dein Gesicht klar und rein. Es wird niemals wieder sein. Durch Wälder gezogen, in Flüsse gesprungen, Berge erklommen, das Edelweiß bekommen, ein kraftvolles Rauschen des Wassers im Bach, in meinem Ohren steht bewahrt. Thank you.
wichtig. Nur ein Schritt ins Land der Ferne. Reisendes Minutenspiel für die Sonne und die Sterne. Tausend Jahre sind nicht viel. Nur ein Schritt ins Land der Ferne. Reisendes Minutenspiel für die Sonne und die Sterne.
мир был чудесный, как сопля на стене, а город был хороший, словно крест на спине. А день был счастливый, как слепая кишка, а он увидел солнце. Колючая проволока вдаль километре, обрезки резины, колеса и шлак, слепые траншеи, сухая трава. А мир был чудесный, как сопля на стене, а город был хороший, словно крест на спине. А день был счастливый, как слепая кишка, а он увидел солнце. Осколки стекла, кирпичные шеренги, крематорий дымится, консервные банки, обрывки бумаг, автомат, униформа и противогаз. А мир был чудесный, как сопля на стене, а город был хороший, словно крест на спине. А день был счастливый, как слепая кишка, а он увидел солнце, а он увидел солнце, а он увидел солнце, солнце. Вечная весна.
Ржавый бункер, моя свобода, сладкий пряник засох давно. Сапогом моего народа старшина тормозит говно, запрятанный за углом, убитый помойным ведром, добровольно ушедший в подвал, здоровье обреченный на полнейший провал. Я убил себе государство, убил себе государство. Бессловесный в мире брани, зрячий в мире пустых глазниц, балансирующие на грани своих свобод и чужих границ, забытые за углом, немые помойным ведром, задроченные в подвал, заранее обреченные на полный провал. Мы убили в себе государство, убили в себе государство. Ржавый бункер, твоя свобода заколочена дверь крестом. Полную яму врагов народа я укрою сухим листом, запрятанный за углом, забитый помойным ведром, добровольно зарытый в подвал, заранее обреченный на полнейший провал. О, убей в себе государство, убей в себе государство. О, убей себе государство, убей.
Спартак, я давно хотел тебе сказать. Люди в мире разделяются на две категории. Одни сидят на трубах, а другим нужны деньги. На трубе сидишь ты. Скоро кончится лето.
сказали, жарко будет, даже тень, впрочем, в той тени, где я пока, и сухо, и тепло, но я боюсь пока. Одни идут чередом, день едим, а три пьем, и в общем весело живем, хотя и дождь за окном, магнитофон сломался, я сижу в тишине, чему и рад вполне. Я
печаль, а вокруг благодать, ни черта не видать, а вокруг красота. И вроде уже